Всем привет, с вами снова Вероника. Я сегодня буду делать птицу счастья. Я просто взяла вот обычные листы бумаги и разукрасила их. А вот я сделала такую птицу счастья в школе. Вот я взяла, вот видите, обычный белый листок. Вот я его начинаю красить. Вот так вот. Я сейчас сделаю отрывок, чтобы вам было интереснее, то увидите результат. Я сейчас укоротила съемку, чтобы вам было не видно, как я это рисовала. Вот. Потом вы берете этот лист, вот этой стороны, на другом показать, потому что это смешно. Разворачиваете его другой стороной. Вот этот вот угол берете и вот тащите вот так вот, чтобы получилось у вас. Вот самолетик как бы получился немножко. Потом вот так сгибаете и отрезаете вот эту вот полоску, полностью отрезаете. Вот я это сделала. Потом открываете и тоже самое с другими делаете. Так, я хочу попить. Кстати, как вам моя шишечка? Вот так. Вот, я сейчас достану клей. Затем, если я порву что-нибудь, как сейчас порвала, клеить. Я говорю, склеить. Вот так. Дальше надо вспомнить. Вспомнила. То есть я сейчас так сделаю. Подождите. Я сейчас вам даже покажу, как это делается. Вот. Вот так. Вот так. Вы некоторые видели, а некоторые не видели. Так вот я сложила. Вот так дальше. Вот я сложила, потом вот так вот делаю. Я говорю, вот так вот совсем делать. Я так сделаю. Можно, конечно же, порвать, но порвать может быть прямое значение. Порву. Возможно, такое. Ой, блин, я опять испортила лист. Ну что ж поделать, что поделать. Что поделать. Вот, что поделать. Вот. Это будет ее крылья. Так со всеми. Блин. Выкидывать надо все опять. Заново делаю на друг. Ой, помоги. Я помню, кое-что рисовала, но не скажу вам. Смехотворно. Я отрежу эту руку. Вот что я отрезала эту руку. Это нормально? Это нормально, марионетки на руках. Марио, рука Марио. Вот это вот не маникюр, а вот она вот прыгает и вот когтями вцепилась. Вот и получилось кровавые ногти. Так.
Дальше. Вот дальше как самолетик делаем. А, сначала складываем. Вот так. Пополам. Разгибаем. И вот делаем как самолетик линии изгиба. Где линия изгиба? Вот. Тут линия изгиба. Вот. Так. Сгибаю, насколько я помню. Но это какой-то самолет получится у меня. Ну, сначала все так. Потом складываю. Так. Я не помню, как я делала. Так вот. Сделала. Подождите, я сейчас разберу. Разберу я свою птицу счастья. А, вот я неправильно сделала. Сначала. Разложил. Ага. Вот, я поняла, вот наискосок делайте точно так же вот. У вас получилось вот так вот делайте. Открыли. Как самолет делаете. Как самолет. Это моя дама. Кстати, вот это вот Маша. Это Маша. Я рисовала. Это Маша. Кстати, у меня есть котенок Маша. Подождите, я сейчас найду своего котенка. Я не нашла котенка. Потом делайте так. Опять вот раскрываете. Сгибаете треугольник вот так. И обратно. Это вот делаете. Так вот скрываете. Скрыли. Получилось вот так. Потом, насколько я помню. Да, вот я сделала, вот так вот сделала. Потом еще, потом вот так. Потом вот уголки к серединке. Я сейчас покажу, как это будет выглядеть. Вот так. Так вот, уголки к серединке. Блин, хвост валяется. Вот так. Так сделала, потом, потом я сложу, потом вот складываете вот это вот пополам, у вас получается вот так вот. Ну, это ничего. Потом выпрямляете вот так вот. Это вот птица счастья у вас получится. Вот. Сгибаете шею. Вот так. Вот так вот делаете. Вот. Надеюсь, вам видно. Вот клювик можно покрасить. И дальше. Я сейчас покрашу клювик. Птица счастья должен быть другой клюв. Клюв другой, не зеленый. Сюда. Вот так. Клювик моей птицы счастья. Вот так. Сгибайте вот так вот ее. Не бойтесь. Сгибайте вот так. Берите ножницы и вот тут вот тут сбоку, вот, надрез. Маленький надрез, вот.
Раскрывать обратно свою птицу счастья. Так, я сделала так. Разрез у меня получился. Вот так. Другим будет вот хвост. Гармошку складываете. Вот. Вот. Пиликает. Мама молодец. А я вот тут вот смотрю видео. Блин, неправильно сделала. Неправильно сделала. Уже так было. Вот так. Вот так. Вот так. Вот так. Так. Это не веер, вот, гармошка. Вот как веер, ничего не сгибаете. Прямо вот так вот в дырку, вот в эту дырку просовываете. Сейчас просую еле-еле, как не то. Как не то. Ах, не то пропихну. Ну что такое? Давай, пролазай. Пролазуй. Все пролезло. После этого распрямляете одну сторону, потом другую сторону. У вас получились крылья. Теперь это точно птица счастья. Вот так можно скрепить крылышки. Но чего-то не хватает. Конечно, хвоста. Птица счастья сейчас. Птица счастья должен быть хвост. Вот. Я его в школе сделала. Скрепку вам нужна будет. Скрепка. Вот. Птички скрепить, чтобы хвостик прикрепить. Сейчас. Ребят. А вот и хвост подоспел. Но его тоже так же надо гармошкой сложить. Оп. То очень-очень легко. Вот я сейчас смотрю на камеру и сама делаю веер. Только немножко посматриваю. Вот. То якобы немножко. Якобы я смотрю. Ну, ой, часы я вижу. О, мои часы, да, листочек. Листочек. Вот так же вот гармошкой вы сложили. Ну, почти гармошка. Вот. Берем счастье. Сюда засовываем. Вот так. Потом скрепляю. Беру скрепку. Вот, в принципе, для чего нам нужна была скрепка наша. Наша скрепка. Вот. Получи. Нет, у меня еще не получилось. О, все получилось. Мой прекрасный хвост. Но не мой, а птица счастья хвост. Потом вы расправляете птица счастья. Хвост. У меня он не получился. Это гармошка, не гармошка. Это вот такой вот хвост прямой. До 150 лет. Вот. Она такая спускается. Вот так вот складывается хвост. А взлетает. Ну, поднимает хвост. Можете придумать свое приключение про свою птичку. Назвать ее. Пишите просто хэштег и название этой птички. Хэштег вот там, к примеру, птица счастья Валя. Хэштег
Птица счастья Оля. Вот. Пишите, пишите. Может быть, это мужчина. Хочет женщина. Вот дочку я буду делать 100%. Но в другом видео. Увидимся с вами. Удачи. Пока.